Здравствуйте, дорогие друзья! Ну вот мы находимся на моей кухне, причем на моей кухне мы находимся в прямом смысле. Мы на шкафах моей кухни сегодня расположились. Короче, ролик будет о чем? О том, как я лечу и глистогоню мою дорогую Радку. Козу я себе купила с кашлем, причем кашель у нее такой пугающий моего мужа. В общем, чтобы она не кашляла, как псина старая, я ей взяла гранулы фиптала. Это антигельминтик. И вот это вот главное действующее вещество фенбендазол. Сам фенбендазол мне нигде достать не удалось, поэтому я выписала вот такой вот гранулы фиптала. До этого мою Радку альбеном глистогонили, но кашель у нее не пропадал. Вызвали ей ветеринара, и у нее, и у ее мамы одинаковый кашель, и вроде как ветеринар сказал, что это может быть аллергия на пыль от сена. У Беллы такого нету. В общем, протравлю. Мне девчонки посоветовали из группы «Молочное козоводство» протравить ее фипталом с разницей 10 дней. Она у меня не дойная, поэтому погнали. Перед тем, как дать данный препарат животному, смотрим способ применения. У Рады совершенно не 100 килограмм веса, у нее вес от силы килограмм 20-25, поэтому данного антигельминтика ей совершенно нужно немного. Данный препарат я не буду ей совать в рот, я его просто растворила в ее обеденной каше. Я девчонок приучила в обед есть кашу, и они с этим прекрасно справляются и уже кричат, чтобы я им принесла это теплое, замечательное блюдо козье. Ну, собственно, вот так вот мои козы уплетают кашу. Ой, вы бы слышали, как сейчас Белла орала. Она у меня вообще, в принципе, сильно-то не орет. У вас сено подзакончилось. Сейчас принесу, мои девочки. Злые мухи летают. Мы уже их тут ловим безбожно. Вот здесь покажу. Вон они, сколько, видите? И на том окошке тоже. Вон сколько. И все равно на дойку прихожу. А они тут злюки такие кусучие. На моих девчонок нападают. Ну вот и все. Радуся даже не знает, что она у меня проглистогонена. Вот, сейчас она там остаточки подберет. И через 10 дней повторно. И будем уже смотреть. Если кашель пропадет, то значит, это точно были гельминты. Ну куда? Ну куда? За собой доедай, Белла, тебе не надо. Кто кусается, тот сам так называется. Все. Молодцы. Белла не доела. Белла любит маленько помыть свою чашечку. Не будем отказывать ей в этом удовольствии. Вообще хитрая такая коза, хочу вам сказать. Пользуется своим привилегированным положением и тем, что я постоянно к ней так с душой и с теплотой отношусь. И ест теперь только тогда, когда я чашку держу в руках. Но иногда я уже ее приучаю. Все, сейчас отодвинет носом. Типа, забирай. Молодец. Вот так. У меня все это хранится. Вечером уберу и уже закрою. И снова здравствуйте, друзья. Снова мы на кухне. Здесь уже линолеум, стоит морозильный ларь. Мы продолжаем глистогонить через 10 дней фиптал по норме. Здесь у меня на 100 килограмм козлятины 2,3 грамма. Моя коза весит 20 с небольшим килограмм, значит мы берем 0,46 грамма.
0,46, простите, грамма. И отмеряю я это все на вот этих вот весах прекрасных, замечательных, рублей за 200, по-моему, я их покупала. Добавляем в кашу и несем козе. Ну вот, Радуся, как всегда, ничего не подозревает и ест свою обеденную кашку. Ой, слава богу. Не знаю, может быть, у меня это психосоматическое, но я думаю, что у нее кашель поуменьшился. Хотя Серега говорит, что остался такой же. В любом случае, я себя на 100% успокоила, что это у нее, даже если кашель этот останется, в любом случае у нее никаких гельминтов в легких уже нет. Потому что фептал – это антигельминтик широкого спектра действия. И вот как раз на легочных гельминтов он тоже распространяется.